Это программа «Донбасс Реалии» на радио «Свобода». Я Алексей Мацука. Приветствую вас. На Донбассе есть шанс создать новый мир. В ДНР открылся первый форум СССР. Такими заголовками пестрят газеты на оккупированных территориях, где телевидение и радио полностью контролируются группировками ДНР и ЛНР. Бумагу для печати сепаратистских газет поставляют граждане России вместе с так называемыми ГУМ-конвоями. Наладку оборудования для первого республиканского телеканала осуществляют тоже граждане России и гости в студиях каналов Юнион и Оплот-ТВ, также граждане Российской Федерации. Налицо все признаки территории, которая имеет статус оккупированной. Тем временем в Луганске закрываются книжные магазины, а вместо них открываются комиссионки. Что сейчас читают и смотрят луганчане и как преобразился город за последние полтора года, узнавали наши корреспонденты. Полтора года под властью группировки ЛНР ударили не только по благосостоянию жителей Луганска, но и по культурной среде. Это бывший книжный магазин «Литера» в центре города. Теперь он называется по-русски «Березка». Но книг теперь здесь не купишь. Ни на русском, ни на украинском языке. «Березка» – комиссионный магазин. В немногих открытых букинистических лавках на рынке продают в основном старые книги. Популярна классика, мемуары полководцев и книги про войну. Сейчас эта тема вновь стала актуальной. Молодую гвардию начали перечитывать. Вроде как то начали перечитывать. Потом интересуются историей полководцев. По от тематике... Что там еще? Ну, ну, в принципе, все, что касается, оно актуально сейчас, в данный момент, актуально. Никто не думал, что так будет. Поэтому... Но пользуется спросом и украинская литература. Можно даже найти историю Украины Ареста Субтельного. Да, вот, допустим, история Украины Субтельной, Бойко. То есть, как изучали, так и изучают. Продавец уверен, что там, на большой земле, цензуре подвергаются и Гоголь, и Шевченко, и Леся Украинка. Поэтому рекомендует читать именно советские издания украинской классики. Если взять сейчас те романы, которые были там «Наталка, Полтавка», «Бесталана», допустим, одно сейчас, когда они хотят переделать все же это дело. Сейчас даже вот э -э, Тараса Буль будет того, сейчас хотят переделать, правильно же? Луганчанка Зоя Ивановна пришла за литературой по искусству. Говорит, что книги помогают пережить это сложное время. Смотрит местные сепаратистские телеканалы, а интернету не доверяет. В интернете там очень много мусора. Надо все время отсеивать что-то. А я считаю, что наши вот, вот эти передачи "Оплот" и "Луганск 24" они самые такие. Они отображают всю нашу действительность, жизнь. Ну, как говорят, все военные действия, что у нас происходит. И то же самое, там же тоже смотрю, и фестивали проходят, и э, люди живут. Они не умерли, пусть там не думают, это я ценю. или... Пусть не думает, что мы умерли. Мы живем. Мы живем так же, как все люди. Из украинского в Луганске граффити которыми продолжают упрямо украшать город анонимные патриоты и работающий украинский театр. А так информационное поле зачищено практически полностью. По телевизору украинских каналов нет уже давно. На прилавках газеты российские и местного производства. На немногих билбордах прославляют силовиков ЛНР, призывают бороться с коррупцией и рекламируют политическое объединение сепаратистов «Мир Луганщине». Впрочем, Луганск от пропаганды устал кажется, что город идет не столько в русский мир, сколько хочет вернуться в советское прошлое. Даже популярная пельменная здесь называется пельмени СССР. Андрей Дегтяренко, Николай Самарцев. Для Донбасс Реалии. Радио Свобода. Можно ли верить средствам информации, которые сегодня существуют в Донецке и Луганске? И какие критерии оценки правдивости той или иной информации существуют? Ответы на эти и другие вопросы ищем сегодня с журналистом «Радио Свобода» Еленой Римовской и экспертом по вопросам медиаграмотности Центра медиареформ Татьяной Матычак. Добрый день, коллеги. Спасибо, что сегодня присоединились к нашей дискуссии. У меня к вам первый вопрос относительно того, какие существуют сегодня возможности для проверки информации на оккупированной территории, насколько правду или ложь говорит, например, Оплот-ТВ. Он может быть немного наивный, этот вопрос, но тем не менее, что мы можем сказать нашим зрителям, которые смотрят нас на оккупированных районах? Для Украины, конечно, проверка информации затруднена, потому что далеко не все украинские телеканалы и украинские интернет-сайты могут себе позволить отправить корреспондентов на эти территории. А проверять информацию, не находясь на месте событий, очень сложно. Можно проверять информацию, если она не непосредственно с места действия, либо если она иллюстрируется поддельными фотографиями или неправдивым видео, устаревшим, либо же снятым в другом месте. Но если э, это оригинальное фото или видео, э, снятое в месте событий, то нужно только отправить своего корреспондента туда. И, соответственно, сейчас можно верить э, тем средствам массовой информации, у которых свои корреспонденты. Есть поле. такое понятие медиаграмотности. Вы были одним из авторов вот учебника, который издан был в... Киеве, да, большой Украине, там на Донбассе его в оккупированных районах, к сожалению, нет, и доставить туда не представляется возможности. Но, тем не менее, на украинской части Донбасса он есть и проходят определенные тренинги по изучению этой медиаграмотности. Что это такое, можете кратко сказать, и как это поможет людям улучшить познание окружающего мира, что ли, выбирать, что, что так, что не так? Медиаграмотность – это умение смотреть э, телеканалы, читать новости в интернете или в газетах, э, при этом думая критически, то есть не воспринимать все на веру. Допустим, когда мы смотрим какой-то телеканал, вы упомянули оплот ТВ, мы должны задуматься, кому он принадлежит, кто контролирует этот канал и кому выгодно, чтобы новости подавались в том или ином свете. Это касается всех остальных телеканалов также. Кроме того, медиаграмотность ⁇ это умение проверять информацию, искать э, источники информации, э, чтобы понимать, можем ли мы доверять конкретному источнику или нет. То есть это э, те же способы поиска информации в Google или в социальных сетях, ВКонтакте или в Фейсбуке. Спасибо, Татьяна Лена. У меня к вам вопрос. Вы автор книги «Говорит Радио Свобода». Это историческая такая ретроспектива, взгляд в прошлое с учетом того, в каких условиях мы живем в настоящем. И исходя из того, что у нас есть оккупированная территория и в Крыму, и на Донбассе, это как-то находит отображение, как раньше во время Холодной войны «Радио Свобода» работала и как «Радио Свобода» работает сейчас. Ну, я хочу сказати, що найперше потрібно розуміти, що ця книжка вона зараз корисна не стільки як якась історична розвідка, скільки можливо як якась інструкція до дій, тому що на досвіді того, як працювали редакції іномовлення в часи холодної війни, можна почерпнути приблизно собі, як можна зараз мовити на території, які не підконтрольні Україні. Тобто цікаво знати, наприклад, яким був зміст програми Радіо Свобода в ті часи, коли Якби вона пробивала цю залізну завісу, тобто про що розповідали, що змушували людей йти на такий ризик для того, щоб якось почути все таки ці програми Радіо Свобода, тому що зрозуміло, що в ті часи ти міг. Ну, навіть стати об'єктом переслідування за те, що ти слухаєш те, чого слухати не можна. І от якщо говорити про контент, і я думаю, що це може стати в нагоді і нинішнім українським журналістам, і тим, можливо, Міністерству інформаційної політики, яке я підозрюю, якось планує мовити на ту територію, що має бути контент, той, який буде цікавий людям там. Перш за все, це інформація про те, про що вони не знають. Тобто, за рахунок чого, наприклад, у 70-80-х роках Радіо Свобода змушувало людей слухати там насправді через ну в не дуже хорошій якості ці програми, це були розповіді про політв'язнів, про арешти людей за політичними мотивами. Це те, що зрозуміло, що ці громадяни Радянського Союзу підозрювали, що щось таке відбувається, тому що мені здається, складно було про це не знати. Але ніяких деталей цих подій вони з преси радянської отримати не могли. А Радіо Свобода про це повідомляла, хто були ці люди, що вони в принципі були такими, як всі інші, тому що далеко не всі там були якимись видатними письменниками. Переважно це були представники інтелігенції, тому треба думати над тим який контент доставляти туди на окуповану частину донецької луганської областей щоб людина дійсно переключила оплот ТВ, як ми сьогодні в нас це дуже популярний телеканал новоросія ТВ, і подивилася українську програму головне щоб со сторони україни теж не було пропаганди і тих же клішей шаблонів, навірно да і би там поговоримо далі но пропаганда сепаратистів Плавно пробирается в подконтрольную Украине территории Луганской области. Если еще несколько недель назад услышать призывы группировки ЛНР можно было лишь в 40 километрах от Северодонецка, то теперь уже в городе звучат сразу две ФМ-волны из оккупированной территории. Разбиралась в ситуации Виктория Ковалева. На этом мы заканчиваем наш выпуск. Оккупированный Луганск ведет активную наступательную информационную операцию. Сигналы сепаратистских ФМ-каналов дошли до Северодонецка. Вот там за многоэтажками сигнал теряется, а здесь, в частном секторе, о чем говорят в непризнанной республике, слышно очень четко. В Северодонецке приемник уже ловит две радиоволны, в которых в каждом звуке призывы к торжеству русского мира. Борис по дороге на дачу всегда слушает радио. Его приемник настроен на разговорный канал. Предпочитает украинские новости. Ну, там не одни танцы, песни, там что-то можно послушать. В то, что в Северодонецке вновь появилось сепаратистское радио, мужчина не верит. Когда-то брало, когда было тут, ну, и знак был другого цвета. Я каждый день хожу, он менялся, когда один-то другой цвет Тогда было, эти все пропали станции, а на какой волне, не знаю, ну, Ересь какую снесли. Однако, пролистав каналы, и Борис находит сигнал из оккупированного Луганска. В республике 10 часов в Луганске начинают выплачивать зарплату. Наступлению на информационном фронте не могут противостоять ни на местном, ни на государственном уровне, признаются в областной военно-гражданской администрации. Несмотря на военные действия на Донбассе, процедура отключения каналов радио и телевидения проходит согласно мирному времени. Мы живем в Луганской области в состоянии войны, но все вопросы у нас решаются, как будто у нас войны нет. Это месяца даже не недели. Вот. Поэтому, честно говоря, мне вам сказать сейчас тяжело, каким образом будет решен этот вопрос. Мы его как раз поднимаем. У нас такая ситуация не только здесь. У нас, я даже не говорю сейчас о линии соприкосновения, у нас по границе с Российской Федерацией, у них усиленные передатчики и российские каналы, которые у нас запрещены, транслируются очень хорошо на нашу территорию. Наша законопослушность играет на руку сепаратистам, убежден руководитель области Георгий Тука. Решить проблему можно политической волей высших эшелонов власти, но ее пока нет. Коли наші медійники починають працювати на тих частотах, які їм виділяються з комісії з Києва, протилежна сторона досить швидко, там іноді 2-3 дні вимикає певне обладнання і сигнал глушиться. Технічно це дуже просто перейти з однієї частоти на іншу, але це буде порушенням закону. Наши не По приезду в Северодонецк заместитель министра информационной политики Татьяна Попова раскрыла планы установить телевышку на подконтрольной Украине территории, чтобы покрыть национальным сигналом всю область. Но глушить рупоры пропаганды непризнанных республик не входит в обязанности министерства. Наше министерство создано для того, чтобы мы увеличивали количество информационных каналов, а не уменьшивали их. Это первое. Второе, у нас просто нет таких в нашем министерстве, таких технологий. Виктория Ковалева, Петр Ковалев, для Донбасс Реалий, Радио Свобода. Можно ли сказать, что Украина использует пропаганду в отношении распространения своего видения ситуации на Донбассе? Или же наши коллеги-журналисты идеал стандартов и высокого качества контента? Uh, у нас сложно говорить о пропаганде, потому что обычно под пропагандой подразумевают государственную пропаганду. В России большинство, uh, да, все практически центральные телеканалы контролируются государством в той или иной мере. Они либо полностью принадлежат государству, либо контролируются олигархами, которые подконтрольное государство, поэтому там целенаправленная государственная пропаганда. А в Украине государственных каналов фактически уже нет крупных, даже первый национальный стал общественным телевидением, как они себя позиционируют. Соответственно, каналы контролируются олигархами, и каждый из них доносит свою точку зрения, как на отношения с Россией, так и на отношения среди людей в Украине но при этом они используют те же технологии. Конечно, если канал хочет, если какой-то определенный олигарх хочет, чтобы люди смотрели его новости, он будет закупать рейтинговые телешоу, платить очень большие деньги. И, как показывает статистика, у нас ни один из телеканалов центральных не являются прибыльными. Соответственно, возникает вопрос, для чего их владельцы содержат такие дорогие машины, для чего они покупают телешоу, которые стоят сотни тысяч долларов за один выпуск. А именно для того, чтобы с помощью этих телешоу привлекать людей на канал, повышать рейтинг и таким образом подталкивать к просмотру новостей именно этого канала. Ну і Тут варто, я перепрошую, варто звернути увагу на те, що цей досвід, коли новинні блоки вклинюються в перерві між в телешоу, це практикують українські телеканали теж. Тому в дечому тут є спільна риса. І окрім того, ми можемо не говорити про пропаганду з боку української сторони, але ну, є те саме вживання специфічної лексики якоїсь, так медіа моніторинги показують, що є, наприклад, на новинах деяких центральних каналів э, э, героїзація э, військових і при цьому повне ігнорування питань, які актуальні для окупованих територій, можливо, це не пропаганда, але це тоді недопрацювання журналістів, які теж спотворюють картину дійсності. У мене к вам питання, а, в період а, Радіо Свобода віщала на територію Советського Союзу і на країни соціалістичного лагеря, наскільки було допустимо, щоб Радио Свобода тогда вела какую-то некую пропаганду государственных позиций, о чем сегодня говорит, говорят некоторые в Украине, что государство Украины должно вести пропаганду туда, на оккупированной территории. Или же все-таки это была классическая журналистика. Была. И э, совершенно другими какими-то месседжами, посланиями в Советский Союз журналисты, в основном тоже все диссиденты и уехавшие. А От, сюда, туди на запад люди пытались как то заинтересовать потребителя інформацію. Ну варто сказати, що це питання того, щоб інформація, яку подає Радіо Свобода, не було контрпропагандою. Це питання, яке було актуальним весь цей час мовлення е, у часи радянського союзу, тому що е, штат е, української редакції Радіо Свобода, як і більшості інших редакцій, це були. Переважно або представники діаспори, або люди, яким вдавалося вирватися з Радянського Союзу, і вони вже мали якусь певну політичну позицію щодо того, що там відбувається. І ну, я знаю напевно, що керівництво весь час наголошувало на тому, що утримуйте свої політичні позиції, свої особисті історії за межами студії. Також була вимога до того, щоб розділяти, ем, скажімо, інформаційний контент із виступами чи інтерв'ю, чи так, так, зокрема да? і дисидентів, тому що зрозуміло, що ці люди ну, вони не могли подавати нейтральну позицію, вони зазнавали утисків на території Радянського Союзу. Якщо прискіпливо вивчати контент Радіо Свобода тих часів, то звичайно можна сказати, що були зловживання, але варто також сказати, що протягом всього періоду мовлення були певні вимоги. Домовлення, були певні етичні стандарти, це моніторилося, і тому будь-які порушення в підсумку мали наслідки. Тобто дійсно було дуже важливо все-таки дотримуватися і балансу, і намагатися не спотворювати дійсність. Ну тобто, спотворення дійсності це якраз дуже грубе порушення. Питання в тому, що там десь трудно ще дістати баланс, коли ти мовиш за кордону про те, що відбувається на території, практично ізольованої від решти світу. Це были вопросы, ну, то, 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 то есть это разные проблемы, были проблемы, и ну, решивались они так или -то. иначе. Кроме того, что используют вот такие газеты на, на оккупированных территориях, и они постоянно указывают о заявлениях лидеров группировки сепаратистов ДНР, ЛНР, к сожалению, еще используют и живых обычных людей, как способ для пропаганды идей так называемого русского мира. Группировки ЛНР и ДНР в частности, были замечены за использованием детей в целях пропаганды против всего украинского. В Донецке и Луганске часто проходят митинги в память погибших детей. На эти мероприятия принудительно собирают не только школьников, но и воспитанников детских садов. День юного антифашиста. Так в оккупированном Луганске теперь называют 8 февраля. В этот день группировка ЛНР провела митинг-реквием в память детей, погибших в ходе военных действий. Инициаторами мероприятия якобы стали луганские детсады, а их маленькие воспитанники – вынужденными участниками. От услышанного становится не по себе, ведь такие мероприятия могут легко травмировать детскую психику. А в Донецке еще в прошлом году открыли «Аллею ангелов». Туда приводили школьников, возлагали игрушки и цветы. Некоторых детей привлекают к участию и в других мероприятиях. Так, на митинге памяти одного из лидеров незаконной группировки ЛНР Алексея Мозгового выступила девятилетняя Богдана. Девочка известна тем, что в таком юном возрасте уже входила в сепаратистскую бригаду «Призрак». Это девочка Богдана боец подразделения «Призрак». Горит Донбасс, слеза, Донбасс, бывает наши степи. Родная мать, жена слезах, и гибнут наши дети. Идет нацист, ползет тогда, сметаем все живое. Прости нас, мальчишка земля, за что творят такое? Использование именно такой детской пропаганды конечно же оказывает большое влияние на людей, ведь дети это святое для каждого. Однако, спрашивают ли самих несовершеннолетних участников подобных митингов, что они думают и хотят ли вообще посещать такие мероприятия. Коллеги, последний к вам вопрос. И, наверное, меня как журналиста практикующего интересует больше всего, да и наших зрителей тоже, собственно, на украинской территории Донбасса. Есть ли шанс как-то разорвать этот порочный круг? С одной стороны пропаганда, с другой стороны олигархи, с третьей стороны какие-то заказчики, которые не маркируют свою, свой материал словом реклама, с четвертой стороны кто-то еще, кто угодно, криминальные круги, мафиозные круги и так далее. Есть ли возможность выйти отсюда, из этого всего порочного круга, честным журналистом и оставаться сухим после всего этого происходящего такого вот какого-то карнавала заказчиков со всех сторон? Ну я коротко скажу. Мені здається, що чесним журналістам потрібно ставатися чесними, наполегливо працювати, пам'ятати про ем, вимоги, про стандарти, ем, пам'ятати про те, що навіть твоя інтонація може відвернути від тебе глядача, слухача, якщо ти показуєш своє ставлення до тієї чи іншої ситуації. Ну а державі потрібно працювати над тим, щоб технічно ми мали змогу добивати в ті частини Донецької та Луганської областей, які наразі не підконтрольні Україні. Тетяна, що ви думаєте Я думаю, что э, журналисты, которые в Украине, которые хотели быть объективными, они либо настояли на своей позиции на том телеканале на котором они работают пусть он даже олигархический но если не удалось отстоять свою позицию они просто уволились и создали независимые проекты которые существуют за счет пожертвований зрителей или читателей либо за счет каких-то иностранных доноров которые привлекаются из разных стран чтобы нельзя было обвинить проект в том что он пропагандирует идеи какой-то зарубежной страны допустим великобритании или канады то есть всегда есть альтернатива, даже если журналисту не дают говорить правду на том канале или в том в той газете, где он работает, он всегда может уйти, создать что-то свое. И зря олигархи говорят, что мелкие СМИ никто не замечает, никто их не читает. На самом деле сейчас социальные сети уже стали настолько популярными, и они занимают так много времени у людей, что через социальные сети можно продвигать информацию уже чуть ли не так же успешно, как по телевизору. Видению. Там точно так же можно ставить видео, точно так же использовать картинки. И очень важно, что, как показывают опросы, на втором месте... А, среди источников информации которым доверяют люди после в украине телевидения. после телевидения а, находятся знакомые соседи родственники то есть люди с которыми мы говорим а, эти люди и присутствуют в социальных сетях то есть а, если лидеры мнений в социальных сетях будут продвигать независимые средства массовой информации люди с удовольствием будут делиться шерить и информация будет распространяться абсолютно бесплатно для этого не нужны огромные бюджеты то есть это возможно. Спасибо, Татьяна. Спасибо, Елена. Елена Римовская, журналист «Радио Свобода» и Татьяна Матычак, эксперт по вопросам медиаграмотности Центра медиареформ, были сегодня гостями студии «Радио Свобода». Нашим зрителям напомню, что этот выпуск программы «Донбасс Реалии» доступен на сайте «Радио Свобода». Также можете подписываться на нас в социальных сетях. Сегодня на этом все. До свидания.